Всем привет, ребята! Всем привет, ребята! Всем привет, ребята! Всем привет, ребята! Как у вас дела? Опа! Чё за портал? Сейчас посмотрю. Ай-яй, это что за место? Что за место? Что за место? Стоп! Это же гигантский собака же. Огромная собака. Раньше место телепортировался. Главное, здесь надо найти здесь камень и копии. Он даже не знает, кто мы. Эй, вы кто такие? Так, у нас год сейчас. У нас сейчас 3 миллиона лет назад. Сейчас 2025 год. Чё? Вы как быстро разогнались? Уже год 2025, а мы до сих пор такие, как вы, чикины, бедные. Мы тоже хотим, как вы. Ну, вы, конечно, здесь остались. Но мы вообще не знаем, что вы до сих пор такие. Да он там собаку не подходи. Он тебя не знает. Он только нас ли трогает. Он думает, что ты ограбитель. Или какой-то убийца. Или кто-нибудь. Все понятно. Все так. Лазю камень. Лезь. Опа, это что за саблезубый тигр? Вау. Чё скелет? Блак. Иди цуй, пупу орангутанчика. Ты куда смотришь? Сейчас. Иди цуй жопу орангутана. Цуй жопу. Да ты чё не цуешь его? Цуй. Наконец-то первый вариант прошли. Надо саблезубого тигра убить. Из него что-то надо сделать. Надо камень и дерево. Давай. Так, вот он. Надо быстро собрать. Так, камень есть. Так, ага, вот получилось. Ой. Так, ага, получилось. Из него, вау, уточка. Я могу тогда уточку ловить. Все, оно у меня теперь. Вот ловлю рыбу. Вот ловлю. Так, ребята, вот я словил несколько рыбы. Я их вообще не считал. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 рыбки. Игра так лагает. Все, иду первую жарить. Что к вам, чтоб их не заметил. Ах, голове жарко. Поставил. Вот, уже жареный ем. Так, остальные рыбки надо выкинуть к этим обезьянам. На, ловите. Вау. На вам. Вау. Давай, быстрей. Да вы как плавать умеете, а вы ходить не умеете. Сами такие, а ходить не умеете. Все, давайте, кушайте. Да что делать? Все, вот он. Ты что, от меня далеко ушел? Все, можно поспать. Спим. Ах, что на меня ярко светится, ай, глаза. О, уже утро. А я что тут делаю? Вы до сих пор не спите? Чего они вообще куда смотрят? Жареную рыбку. Дай, я их люблю. Ням. Я его люблю.
Я люблю, не я люблю. Что там они? Я люблю. Я тоже люблю. Я люблю. Вау, зато они не заметили. Все, это моя рыбка. Все, одну забирай. Эх, куда? Сюда я. Эх, они поставили, что они там делают? Что там делаете? О, нема! Рыбка. Вау, я люблю рыбу. Я люблю рыбу. Так, вы что любите? Так, где моя рыбка? Так нету его. Ах, орангутанчик сел. Так, они еще болтают. Я иду еще буду рыбу ловить. Так, ловлю. Вот она, я словил. Я ем. Они спят. Так. Можно следующий серии, который я хотел показать вам, и я заметил портал. Всем пока, я покажу продолжение.